Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма вечірні зустрічі в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі будуть традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гості сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Сьогодні українців порівнюють з бджолами у звичайний час. Вони мирні і відчайдушно працюють. Але якщо їх потривожити, вони швидко організовуються і готові дати бій. Саме такий образ створюють нині волонтери, які нон-стоп допомагають українській армії речами, продуктами харчування, медикаментами. Волонтери сьогодні це ті, на кому тримається армія. Вони об'єднуються у великі групи і, як правило, діляться на тих. Хто збирає допомогу, і тих, хто транспортує її в найгарячіші точки на карті України. Незабаром в цій студії з'явиться жінка, мужня жінка, волонтер, голова правління благодійного фонду Всесвіт за майбутнє, котра організовує збір та доставку гуманітарної допомоги в зону АТО Юлія Толмачова. Юлія Віталівна неодноразово попадала під обстріл після чергового повернення із зони АТО в приватній розмові зі мною. Она загадывала цитую, Обстрелы продолжались и продолжались. Я падала, так как бронник очень тяжелый был на мне. Ребята прикрывали меня, поднимали и бежали. Ребята с 24, 30, 80 спасибо вам всем. Вы меня прикрывали, вы меня не бросали. Тащили под руки, когда я уже не могла бежать. Я говорила, чтобы вы меня бросили, а сами спасались но они меня не бросили. Во многом феномен волонтеров наследство Майдана. Один из немногих очевидных симптомов, что мы, то есть гражданское общество, изменились. Все начиналось с лимонов и молока для наглотавшихся слезоточивого газа, с носков, варежек и бутербродов, принесенных под монумент независимости, с прицепа дров и десятка старых шин. Нынче все то же самое, но готовых отдавать и тяжело работать уже не сотни, а тысячи. Вопрос ведь стоит не о защите Майдана, а о существовании самой страны. Наш народ очень сильный. Никогда не думала, что у нас такой народ знаете, вот так вот говоришь, украинцы, знаете, вот гордость, как это не пафосно звучит, но это вот для меня это гордо, что мы украинцы. У меня всю жизнь мечтала уехать, а сейчас меня не выгонишь поганой метлой отсюда. Мне хочется здесь быть, мне хочется увидеть процветающую Украину, сильную Украину. Самое главное, это сейчас вот выгнать их отсюда. Я провожаю Юлю на войну. Юля старше меня, я это чувствую, но мне хочется называть ее на «ты», как сестру. И мне как-то по-родственному страшно наблюдать эти сборы. И все никак не возьму в толк, почему именно она, такая хрупкая женщина, должна, рискуя жизнью, вести передачу на фронт. И неужто она не испытывает страха? Конечно, я боюсь. Почему не боюсь? Это врать надо говорить. Я не боюсь. Я боюсь. Ну, ну... Я перед каждой, ну, конечно, перед каждой поездкой я молюсь, я читаю очень наш». И когда ехали, вот нас обстреливали сейчас, вот под минометным обстрелом, ребята говорят, «Господи, ты столько молитв знаешь». Я говорю, «А что? Откуда вы знаете?» Они говорят, «Так ты считала всю дорогу». Страшно. Страшно везде. Страшно. Там война. Любому пацану страшно, любому мужчине страшно а все равно рвется в самое пекло. За глаза Юлю называют безбашенной. Постоянно в одних и тех же джинсах, куртке, кофточке. В этом выжила под градами, и теперь эта одежда фартовая. Спрашиваю, кто дома ждет. Двое сыновей, уже взрослые, старший, обзавелся семьей, младшему 19, пострадал на Майдане, но рвется на фронт. Там в Новоград Волынской тридцатки почти все такие, как он. Ей довелось собственными глазами видеть, как гибнут ровесники сына. По 19 лет они такие, как мой сын, младший. Понимаете, я как представлю, я просто вижу, что там происходит. И вот этот мальчик Юра Доманский, у меня глаза его, наверное, будут стоять до конца дней моих, которые я ему обещала, когда мы под градом были, я ему обещала, он мне говорит: скажи, что мы вместе встретим победу во Львове. Но если ему попал вот такой... Кусок минометной мины разорвался вот так напополам и попал ему в шею. В режиме неделя дома, неделя на фронте, Юля с начала войны. Неделю собирает как каторжные бронежилеты, каски, тепловизоры, тушенку, теплую одежду, спальники, сигареты. Ребята загодя готовят списки необходимого. Некогда задумываться, некогда размышлять, как так получилось, что волонтеры полностью заменили весь штаб тыла. Как-то стало даже нормой, что у каждой бригады свой волонтер. И именно от их продуманной логистики зависят жизни бойцов. Когда такая ситуация, когда ребят посылают просто из этот и лавайский этот котел, Дебальцева непонятно, что сейчас будет. Лутугина, это был котел настоящий, когда ребят э, российские танки, Т-90, новенькие, по ним стреляли, и вертушки российские новенькие. Кассетными бомбами их пробомбили. Объясните мне, почему не дать ребятам технику? Почему не обеспечить этими бронежилетами? Почему не обеспечить этими кевларовыми касками? Я не понимаю. До меня, например, до меня это не доходит. Мы живем в разных, как бы в разных параллелях. Верховная Рада наша, Кабинет министров, Министерство обороны. Я считаю, если бы вот так вот пришли в Верховную Раду, и каждому депутату, который в состоянии воевать и по возрасту подходит, вперед повестку в зубы и на передовой. Не в Славянск пиарится, в мирный Славянск, здесь сейчас не стреляют. А вы приехали, деньги брови жилеты, и все получили статус участника ВАТО. А мы вырываем зубами эти справки. Вот для раненых ребят, я знаю, я вырываю их зубами. Вітаємо всіх, хто щойно до нас приєднався. Це програма вечірні зустрічі в студії Анжеліка Нестерчук. Сьогодні я маю честь зустрічати в цій студії волонтера ангела-охоронця, якщо її називають бійці, Юлію Толмачову. Добрий вечір, Юлія. Добрий вечір. Ці квіти для вас за вашу Спасибо. мужність, за ваш героїзм від цієї нашої творчої групи. Перш за все, я хочу подякувати каналу Україна за відеоматеріал, який ми використали в нашій програмі. Я хочу подякувати тобі, що ти завітав до мене в студію. Всі. Я все ж таки тебе вмовила. Скажи мені, будь ласка, ти не даєш інтерв'ю каналу Україна був першим. Чому? Ну не знаю. Я стараюся більше виконувати свою роботу, робити те, що треба. А я вважаю, що це піар, це не потрібно. Волонтерам на це не потрібно, треба робити молча свою роботу. Життя кожного українця, справжнього українця сьогодні поділяється от на дві частини життя до і життя після, враховуючи от всю ситуацію історичну, яка склалася в Україні. Змінилася країна, змінилися ми. От наскільки змінилася ти? Ви знаєте, повністю помінялась, повністю все міровездіння помінялось, і я, як чоловік, помінялась. То есть то, что для меня было ценное раньше, сейчас для меня это не представляет никакой ценности. <сосы> <сосы> ну, я стала просто другим человеком и моя жизнь где-то там, понимаете, вот я приезжаю, и у меня, даже мне родные говорят, мои дети, они говорят, мам, говорит, ну, отвлекись где-то, ну, ну, недельку, ну, дай пару дней выходных каких-то, сделай какой-то отдых, я говорю, ну, не могу, просто не могу, телефон разрывается, я не успею отъехать оттуда, зоны то, допустим, прошло 6 часов, вот, пока отъехала от определенной точки, ребята мне уже звонят и говорят, Юль, когда вы будете? Им еще сутри. Да, но ну, они говорят, а когда вы будете, когда вы что-то привезете. Я говорю, ребят, так я же вам привезла целую машину. Говорю, я буду, говорю, дайте мне домой, доехать собрать, дайте мне время. Понимаете, вот в таком сумасшедшем режиме сейчас живешь, поэтому, ну то есть все меняется. Полностью все поменялось. То есть, основное житья, происходит там. Ну вы 10 знаете, дней что ты тут, Юлечка? Ну да. Дееки час. Там три-четыре дни на дорогу, так и три 4 дни ты там. Нет, у нас получается, мы едем в сутки туда. Там обычно день-два мы находимся угу. и сразу же назад возвращаемся. Ну то есть когда ребята находились в Луганской области в Лутугина, то, конечно, там и дольше занимало, потому что пока формировали в штабе мы обычно приезжали, машину оставляли в штабе, перегружали на военную колонну, пока формировали военную колонну, там, пока собирали что надо подвезти, обычно снаряды мы везем тоже с собой несколько машин едем, формируют колонну и тогда мы едем. Ну и в зависимости, если мы, допустим, ехали в лутугина, там 50-60 километров по полям проехать но мы ехали 8 часов 40 минут по времени то есть достаточно понять какая дорога ну, по времени занимает потом приехали там в Лутугина пока добрались хотели переночевать Опять не получилось тоже потому что начался, начались обстрелы ну, время время вот забирает вот именно обстрелы какие-то вот такие неординарные ситуации где-то где- то, где -то что-то. Где-то надо переждать, где-то надо какой-то момент переждать, и может быть и 2, и 3, и 5 часов можно ждать, можно и сутки ждать. То тобто есть не можем сказать, ну там находимся обычно сутки. Сразу возвращаемся домой, потому что надо опять збирати машину. Знову збори и знову да, такі, такі небезпечні для страны час. Вот mm -hmm. почему ты сама стала займатися цією волонтерською діяльністю? Давай трішечки поговоримо про цю організацію, яку ти очоліш, скільки людей там працює. Коли виникла ідея створення цієї організації і чому саме ти її очолюєш? Благотворительний фонд ми створили ще 4 года назад, і він помогал большим деткам ну, по мере можливості. Мы помогали есть он не с событиями в Украине? Нет, нет. мы помогали онкобольным деткам, какие-то аукционы проводили, какие-то мероприятия. Я работаю с Леной Гузенко, арт-село, мы совместно uh -huh. вот, проводили всевозможные да, мероприятия для онкобольных деток. А когда началась вот война у нас в Украине, это 4 апреля, мы провели первую акцию «Голос миротворчести» совместно с Леной Гузенко, со студией арт-село «Оля Швец» и Ларисой Васильевной Вовкого. Дом, директор дома офицеров, так вот у нас такая команда здесь же Житомире, в которой мы там, если проводим какие-то сборы, акции, мероприятия, то вот у нас вот команда есть, мы работаем вместе. Я даже, вы знаете, я не могу объяснить, почему я начала. Вот у меня было такое рвение после того, как я услыхала, что где-то что-то не доходит, почему-то вот пошли такие разговоры. Первые солдаты начали приезжать да, и говорить. Да, и говорили, что вот, вот посылки не доходят, вот помощь не доходит, по телевидению слышала несколько раз, ну и сделала для себя вывод, что надо ехать самой, надо поехать и посмотреть. Когда я поехала первый раз, я увидела глаза ребят, уже, конечно, второй раз не поехать туда это просто Какие нереально. Сколько ты была там? Ой, много, много. Девять, десять? Не, не знаю, не могу так сказать. Много раз, много раз ездила туда и. и то есть после уже после первой поездки я уже знала, что я буду ездить постоянно. Ну, получается, вот знаете, как э, приезжаешь, э, как командир смеялся, с меня ребята смеялись, звонили после того, как мы попали под град, и три часа были под градом. Все остальная поездка? Была. Нет, это в августе месяце, было 10 августа мы попали под град, так что сильно очень. И... Мне позвонил командир и сказал, говорит, что с 26 бригада, бригады, что с 30 Говорят, наверное, ты уже к нам не поедешь. Я говорю, наверное, нет. Через день я обдумала все, через день звоню, говорю, давайте в списки, что надо, я собираюсь ехать. Они так смеялись, говорят, ну надо же, мы думали, честно, говорят, что мы, ты уже не приедешь. Я говорю, нет, нет, не. А это правда, на... вот, что каждый батальон имеет своего волонтера? Да, своих да, волонтери. практически. А да. как так склалось? Уже просто исторично. Я не знаю, почему-то вот как-то волонтеры приезжают, знаете, вот я приезжала в 30 бригаду. Второй батальон. Вот я в него постоянно ездила. Брала у командиров заявки то есть о других я как-то не думала. А через дорогу дислоцировался 26-й баталь... э, бригада. 26-я uh -huh. бригада это Бердичевская артиллеристы. Ну, естественно, как-то так получается: приехала, как-то привезла бронежилеты. Наши говорят: ребята, у нас есть не надо. Тут подбегают мальчишки, с 26-й э, командир говорит: а дай ребятам, вот у них нету там нуждают. Я им отдала и смотрю, они так смотрят, что им привезли. Хотя я знаю, что к ним тоже там ребята крылья феникс. комплекса волонтеры приезжают постоянно. Ну, уже как-то так решили, и с ребятами договорились, и так везем полмашины на ту бригаду, полмашины на эту возили, пока не вместе дислоцировались. От військовослужбовці з зони АТО, вони говорять, що волонтери сьогодні – це ті, на кому тримається армія. І це правда. От якою була остання поїздка твоя? Последняя поездка у нас была вот меньше недели назад. Она была очень длительная у нас. Почему? Потому что мы поехали под Донецкий аэропорт к нашим ребятам, тридцатки, которые там дислоцируются. Сколько дней ты уже повернулась из Ну Дней шесть, наверное. Э, они дислоцируются 15 километров от аэропорта. Сейчас а -а -а. их перевели еще ближе туда. Потом выгрузились у ребят. Потом мы поехали в Мариуполь в аэропорт на нацгвардии привезли ребята нас попросили привезти им форму э, немного продуктов питания но в основном они просили форму берцы спальные мешки карематы мы им привезли туда потом э, волонтеры с э, волонтерской сотни передали с киева тоже мне по дороге знали что я буду в мариуполь заезжать передали ребятам э, 50-й бригаде, чтобы передачи им передать, передали туда. И потом уже поехали на юг к нашим, где дислоцируется второй, третий первый батальон наши присадки. Сейчас они на ротации и находятся на полигоне на юге. Поехали туда еще там, выгрузились, побыли у ребят и поехали домой. Нормальная поездка была. Единственное, что вот в Донецке под Донецком выгружались впереди аэропорт, а слева стреляют грады. Командир говорит: вот такое у нас перемирие. Я говорю, увидим, слышим. Ну так стріляли кудись в сторону аеропорта. Слева ми здесь вигружалися і відсюди, від вот они туди стріляли. В цьому відеофільмі ти згадувала солдата Юру Доманського. От яка його подальша доля? От як ви познайомилися? Я знаю, що от був такий період. Давай краще ти от розповіси, от просто про той випадок, про ту поїздку, яка відбулася. Ми вигрузились в Лутугі когда мы ехали когда туда... попала под Мы выгрузились в Лутогино, туда мы ехали, так немного пристреливались с Терекона. Там есть такая дорога, ее называют ребята «Дорога смерти». Там 12 километров от Сабовки до Веселой Тарасовки. Она контролируется сепаратистами этот участок и ну, так немного простреливалась. Мы нормально проехали, выгрузились у ребят. Наши все машины назад ехала две пустых машины наших военных, два Урала. Потом я забрала там еще парнишку в госпиталь. И одна машина ехала, посадить третья машина, возвращалась там, ехали ребята, отпускники, разведчики. И мы ехали, когда повернули на веселую Тарасовку село, в первую машину попала мина минометная. Нас подбили, мы вылетели с машины, убежали. Первый попавшийся дом. Они начали стрелять, машины подбивать, начали, начали градом обстреливать очень сильно, очень мощные обстрелы были. Мы еле добежали там внизу на спуске, увидели, что просто падали, прямо и ползли туда, потому что града постоянная. И попала, мы находились, в общем, острел, обстрел продолжался где-то два с половиной часа. В этот период к нам попало еще, так как не могли с нами разминуться, наши машины стояли, горели, а ребята не смогли проехать с 24. -ки. Естественно, их подбили, и их машины подбили, начали гореть. Ребята и были ранены у них ребята. Мы увидели, услыхали по звуку, что кто-то тоже там едет, потому что звук БМП был и выглянули, ребята позвали и к нам, чтобы они бежали, забрали этих мальчишек всех туда. А сзади ехала 80-я бригада, тоже три машины, их тоже подбили. И получилось, как командир говорит, 26-й бригада говорил, ну, нарочно не придумай, чтобы три колонны попали в одном месте под обстрел. Но ну, там просто разъехаться было невозможно. Плюс не было ни у кого рации, чтобы передать и предупредить. Не знаю почему, но ни у кого не было рации. И был очень тяжело ранен мальчик, у него осколок минометной мины большой такой попал в шею. Какие один 21 год. И, конечно, его там и перевязывали. Было много раненых ребят, потому что кто-то пытался выйти, снайпер пытался вылезти, посмотреть что там происходит, тоже получил моментальное ранение. Ребята пытались, кто-то потерял автомат, хотел выскочить с дома, найти. Ну, много было раненых ребят. Ну, самый тяжелый был этот Юра, мальчик со Львова, с 24-й бригады. Ну, конечно, перевязывали, уколы делали, все, что могли, останавливали кровотечение. Потом, когда наш, нас уже забрали оттуда после всех обстрелов, мы, был такой период, когда там был командир, не командир, а майор с 80-й бригады, он сказал, говорит, что надо отсюда уходить, потому что постоянно обстреливают, говорит, что все равно попадут в этот дом, надо пере, куда-то пере, перебегать начали перебегать и забирать в первую очередь раненых, забирать. Тащили просто не какие-то понаходили, сделали какие-то носилки, вытаскивали раненых. И опять по нас начали стрелять. И я бежала и падала, уже ребятам говорила, что просто не могу, говорю, оставьте меня. Ребята прикрывали, эти, которые меня прикрывали, получил тоже ранение, сколочный парень. Ну, потом, когда нас уже забрали, я даже не знаю, кто, какая бригада нас на БМП ехали. Ребята задания увидели, что там очень много техники горит, остановились, естественно, что по звуку майор этот услыхал, вышел, говорит, что мы здесь. Естественно, по рации они сразу передали координаты, что где обстрел идет, с какой точки. Мы сказали, у нас тяжело раненые, забрали вначале тяжело раненых. А потом приехали через минут 30, уже за нами начали по очереди забирать нас. Когда мы приехали туда, приехала скорая, до безопасного места отвезла раненых. И там была вертушка, на вертушке они... На вертушке забрали Юру еще одного мальчика в госпиталь в Харьков. И по дороге в госпиталь Юра умер. Он очень... умер? Да, он умер, Юра. Он меня просил, когда мы были там уже после обстрела, он меня взял за руку, просил, говорит, скажи, что приедешь ко мне во Львов встретить победу. Дай слово, я говорю, я обязательно приеду. Говорю, ребят, с 24-ки мы обязательно встретим победу у вас во Львове. Там у тебя развивалось очень много друзей. Очень много, да, очень много друзей. И понятие дружба уже совсем меньше. Совсем другое, и люди совсем другие там, и ты становишься совсем другим там, понимаете, совсем другие ценности появляются, другие взгляды на жизнь появляются, все по-другому оценивается, понимаете, полностью все по-другому. Вот, очень много друзей сейчас, вот приезжаешь, даже в субботу была в госпитале у нашего бойца раненого с тридцатки, Смотрю, пока вышли на улицу, тут проходят ребята, говорят, ой, Юля, привет. Я говорю, а вы что здесь делаете? Говорит, раненые. Я говорю, надо же, с тридцатки. Там ребята подходят. А вы нас не помните, вы нам помощь привозили? Я говорю, нет, ребят, ну, вас 800 человек, как я могу всех помнить? Говорит, а вы нас привозили помощь нам? Я говорю, да. Я говорю, как вы тут? Ну, все нормально. Ну, человек 6, наверное, встретили вот субботу вечером в госпитале. Вот бывают который... же все-таки такие вот э, передышки, так? Вот про что говорят дети? Тебе да, с ними знаете, да, мы постоянно общаемся, конечно же, не постоянно обстрелы. Да, конечно, есть свободное время, ребята общаются, пытаются что-то вкусное приготовить, угу. там какой-то кто-то плов приготовит, кто-то какой-то запечет что-то там. Если я им везу, вот, в последнее время вожу там или карака замороженные, так они пытаются там что-то приготовить вкусненько. Про такое. что они говорят? Про что вы спикуетесь? Ой, все мечтают, чтобы это все закончилось. Одна тема. Понимаете, что был конец этому всему. Как мы встретим вместе победу, как будем гулять, отмечать. Вот что доводилось это бесспокуватись с женками. Да, вы знаете, когда наши ребята стояли еще не на передовой тридцатка, там были связистки девочки. Да, общалась я с ними. Нормальные, хорошие девчонки боевые такие, знаете, ураган я на них говорила, я говорю, Галя, ну ты ураган настоящий связистка. А потом, и они были и на передовой, когда ребята дислоцировались на Веселой горе, но когда погиб доктор, после этого их отправили домой. После этого девочек отправили домой уже. Твой сын, он так уж ездит с тобой, так? АТО. Ну да, он уже два раза он ездил волонтером со мной, помогает и делает это с большим удовольствием. Я даже никогда не ожидала, что он захочет этим заниматься, и сейчас у него дома в Киеве волонтеры привозят вещи куда, и, и знают адрес, у них первый этаж, поэтому квартира на первом этаже, поэтому туда привозят, все слаживают, чтобы это так все у него быстренько загрузить с одного места. Можливо, кто-то захочет ты вот что самое зараз требует им там? Вы знаете, в первую очередь нужна техника, конечно, нужны танки, нужны БТРы, БМПшки нужны, Автоматы, все нужно. Нужна техника, это самое основное. Нужны тепловизоры для того, чтобы... Ну, тепловизоры сохраняют жизнь, ребят, понимаете? Приборы так. ночного видения, это самое основное. Вот, допустим, последний тепловизор купил Борис Семенович Розенблат. Ребята им попользовались, наверное, дня четыре. И я привезла еще им три прибора ночного видения. Вот дня четыре они попользовались в итоге, а потом начались сильные обстрелы. І они практично остались без нічого, у них все згоріло. Тобто остались и без тепловізори, і без приборов ночного видения. Юлі, от я розумію, що ви їдете, ви збираєте кошти, ви готуєтеся до цих поїздок. Но от є люди, які постійно допомагають. Ми не будемо зараз називати їхні прізвища. Если mm. зараз сейчас кандидатами в депутаты, то я просто не имею права это озвучивать. Да, Но есть люди постійні, которые от саме в нашому месте помогают. Да, есть. Поддерживают, Да, не есть бизнесмен, очень крупный, тоже не буду говорить фамилии, да, так да. как идет сейчас депутат. Это единственный, наверное, кто помогает по Житомиру. Очень помогает еще Вася Тимощук, предприниматель. Он постоянно овощи, фрукты постоянно дает. Последнюю поездку мне очень помог Петро Савицкий, это Петр гостиница, спасибо им всем. В основном простые люди, знаете. Ну в основном вот у нас основные склады это в Киеве. У нас команда еще есть в Киеве. Там журналисты, предприниматели, наш человек. И вот как там у нас там два склада есть, там все свозится, покупается, собирается. Наступного раза, когда ты собираешься ехать? Ну, вот с четверга на пятницу в ночь. Обычно мы в ночь едем, потому в что Не буду говорити, ну там, де стріляють. Ючка, є зараз така можливість от звернутися до волонтерів, до тих людей, які допомагають? Є можливість звернутися, мабуть, до поранених. Я так думаю, що все ж таки вони вмикають телевізор і дивляться наше обласне телебачення. От що б ти хотіла побажати всім нам, мабуть, в, те, в, такий, ну, в такий тяжкий період для нашої країни, для нас всіх. Знаєте, я в першу чергу я хочу сказати. Спасибо вот нашим украинцам, нашим людям, простым нашим украинцам, которые, несмотря на такое тяжелое время, которые помогают и не прекращают помогать. То есть есть такие ситуации, когда бабушка приносит 20 гривен, а мы ей просто говорим, мы не можем у вас взять, у нее рука трусится, она с пенсии, видно, последнее отрывает. Я говорю, ну не можем у вас взять, она идет, покупает кусочек там сала на эти деньги, говорит, или печенье, или сигарет, две пачки говорит, ну это вы возьмете, я говорю, ну это возьмем, конечно. То есть я хочу сказать огромное-огромное спасибо. Я хочу сказать огромное спасибо не только украинцам, я хочу сказать спасибо волонтерам, которые занимаются. Очень большое волонтерское движение сейчас на Украине, и в Киеве, и в Житомире. Есть девочки, вот я знаю, у нас в Житомире, которые занимаются ранеными бойцами. То есть есть, которые собирают помощь, помогают. Есть люди, которые ездят туда на передовую. То есть я хочу сказать всем огромное-огромное спасибо. А ребятам я хочу пожелать только удачи. Удачи, чтобы они все возвращались живыми. Это самое главное. Я дякую ты за эту встречу. Нехай тебе Бог береже и слава Украине. Героем слава. Спасибо большое. Даш, ты встигла? Встигла, давай. Юль, это портрет на загадку от нашей программы Юлия Толмачева. Будь ласка. Тримай. Еще мокрый може. Спасибо від большое. От нашої програми, від програми зустрічі. Спасибо большое. Спасибо, що пригласили. Я дякую тобі, що ти погодилася і все ж таки прийшла до мене. Юлія Толмачова, волонтер, ангел-охоронець, так ще її називають бійці із зони АТО була гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми. Та Дар'ї Голуб за чудовий портрет на згадку. Це була програма Вечірні зустрічі бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення!